О. Слава Богу. Ребят, всем привет. Зашла через время, люди посоветовали зайти заново, да, через какой-то промежуток времени. Короче, так получилось, что у меня сегодня или того Ютуба сбой, или я еще не знаю, да, что было, я не могла зайти на свой личный YouTube-канал. Сейчас, одну секунду. Я не могла зайти на свой личный канал. Писалось, что временно ограничение на моем YouTube-канале. Конечно, начал чем переживать. Думаю, да что, что то такое? Кто-то решил приложить руки. Или знаете, как мы же знаем, что сейчас... Ну, творится. И через какое-то время зашла, и слава богу, вышла в мой эфир. Э, хочу напомнить, да, что в описании канала есть э, мой телеграм-канал, ТикТок. Э, Обязательно подписывайтесь, потому что если снесут канал, вы сможете меня найти обов'язково. И еще я сегодня создала бастион и зазначу у себя на телеграм-канале обязательно ссылочку. Конечно, начал сама переживать, как не выйти в эфир. Вы же сами прекрасно понимаете, что не надо молчать, а надо идти вперед. Теперь Перейдемо к следующему. 30 августа 2024 года я писала звернення про закрепчення злочину щодо пограбування моєї дитини. 14 травня 2024 року о 7 годині ранку к нам прийшли додому, вибивали двері, вони не стучали, вони вибивали. На що я їм говорила, подождіть, я зараз розбужу дитинка. Я только от дверей входных пошла к дверям комнаты ребенка, да, Лейлочка, дочка подорвалась с кровати, я даже, и не прошло минуты, там пару секунд, и дальше они опять продолжили выбивать дверь, они даже, ну, не подождали. Значит, я написала, что группа ЕОСИП была пограбована малолетняя дитина, да, и чтобы все-таки было 4 месяца, уже прошло, можно было проверить гаджеты еще давным-давно. Но хочу сказать сразу, что копию видео протокола обыска мне не дают. А почему не дают? Потому что там злочин против детенства, там на видео отчетливо, да, что вообще происходило. То есть, насколько мне известно, да, вот у нас шли обыски 6 часов, должен был быть какой-то перерыв, да, ребенка выходили с кухни, ребенку не давали поесть, за ребенком ходили в туалет значит, следователь, который непосредственно пообещал ребенку, там зафиксировано два раза причем вернуть ее гаджеты сразу, он сразу на месте посмотрит, говорит, да, я посмотрю, да, я тебе отдам. Свое слово не сдержал. Также хотел заблокировать банковскую карточку. Ну, спасибо тому сотруднику, там, я не знаю, кто это был, да, там большими буквами было написано буква С. буква Б. Я не знаю, что это за люди, поэтому ничего не могу вам сказать. Они были в масках двое. А обычно, когда э, к вам приходят в масках, это когда, запомните, раз и навсегда, когда вони, они исполняют зачину в казивку. Это я уже поняла. Ну, для меня это, конечно, шок и стресс. Поэтому, ребят, э, не молчу, иду дальше. Я говорила, что идут угрозы в отношении меня. Если я буду дальше выходить в YouTube, в YouTube-канал вести ролик, я должна говорить о том, что, что со мной происходит, да, что происходит в моей семье. Э, потому что бороться я готова идти до конца, молчать я не буду они думают, что они могут делать со мной все, что хочешь, со мной, с моим малолетним ребенком. Я обращаюсь ко всем, кто находится сейчас за кордоном. Пожалуйста, есть видео, да, оно небольшое, где я обращаюсь. Есть также видео за 30 августа о том, что ребенок давал полказы о том, что ее ограбили. Ребенок рассказывал, что происходило дома. Понимаете, и э, прошу вас, если со мной, не дай боже, что случится, вы же понимаете, что это не шутки, чтобы это видео дошли туда, куда надо дошло. Ну, сдаваться не надо однозначно. И сейчас одну секундочку, пожалуйста. А у вас, это, Да, вот эти маленькие по в смысле, создать у вас нормально, да, или можно терминалом? Можно терминалом? А мы... угу. а, сейчас, ребят, я вернусь, я кофе сделаю, я нахожусь на рабочем месте. Вы же понимаете, что все думают, что я тут миллионы получаю. Я не жалуюсь, мне нравится, чем я занимаюсь. Это моя душина. Поэтому подождите, пожалуйста, сейчас человек отпущу, сделаю кофе и убирайте. Сейчас придется подождать, пока перезагрузится. Поэтому задаваться я не буду однозначно. Спасибо за комплименты. Я защищала людей против насилия, я защищаю пенсионеров, которым заблокировали карточки, помогаю им разблокировать, соответственно. И вы прекрасно видите, да, что по Украине насилие в отношении мужчин не прекратилось. Даже военные ребята в Украине, в Республике Украины, что они делают? Они сами помогали... Сейчас. Что? Сейчас. Ребята, одну секунду. Ага. одну секунду. Одну секунду, одну секунду. Все, кто защищает людей, все, все, кто идет против системы, становится неугоден. А что мы идем? Мы хотим жить как люди в в смысле этого слова. Но, к сожалению, к сожалению, хотят сделать константу. А Обределение не назовут. Проснулась я сегодня в три ночи, проснулась вообще плохо в последнее время сплю. Была сегодня, съездила к семейному врачу. Выписали мне успокоительные и сказали, надо сходить к психиатру, потому что это ненормальное мое состояние. Я говорю, что я заклала сада уполномоченного с в, в городе Запорожье, чтобы мне надали психологическую допомогу. Но, к сожалению, к сожалению, помощи я так и не получила. Сейчас я кофе отдам. вы же понимаете, сейчас они будут брать все мои видосы и там что-то стряпать, как всегда, вы же понимаете. Но, значит, на судебном заседании я сказала, что это вина, то, что на нас завели уголовные дела, сказала это судье, это о том, что полиция, СССРКшники не работали. все если я сказала, если у вас были к человеку какие-то претензии, надо было идти в суд. А что вы делали? Вы заламывали людей, отвозили людей насильно, причем еще раз замечаю, насильно. И психологическое, и физическое было воздействие. И нам приходилось да, людей спасать от насилия. Еще раз повторяю, до посадовых осіб. Чтобы мы не є освіта, я профессионал уголовного захвата населения, у меня гуманитарное образование, я писала диплом по насилию. И объясняю, что живой, да, как мы себя иногда называли, но это к чему акцент и шел. Кому не безразлично то, что происходит вокруг, вокруг тебя. когда идут тортуры, а у нас что не возьми. Мужчин похищает, насилие продолжается, блокировка карт продолжается. А, значит, уже дело дошло до того, что сказали, что в декабре месяце может не будет денег на пенсии. И самое интересное, на пенсии и типа на зарплаты по садовым особам. Ну, это низшего ранга по садовым особам. Там они у себя нормально себя чухают и нормально на наших горбах ездят. Хочу вам сообщить такую новость, сегодня смотрела. Значит, НБУ, НБУ Национальный да, банк Украины, решил дать в по поводу вашей зарплаты, по поводу проверки ваших денег, а именно, значит, если у вас зарплата 20 тысяч, да, а на карту вам поступила больше 20 тысяч, значит, ваша карточка автоматически блокируется, и вы должны э, объяснить, откуда у вас э, взялись деньги, понимаете? То есть они решили, знаете, э, перед отопительным сезоном, когда нам обещают, что свет будет, да, не будет света по 10, 12, по 16 часов, решили по полной программе. А представьте, многие же дома, да, и многие квартиры современные э, находятся полностью на э, отопление от электричества. То есть, это другими словами, люди, люди будут мерзнуть. Это называется если тебе не добью война, тебе добью я». Ну а как? Э, понимаете? И я очень рада, что я родила Республика Украина, да, они, допустим, в Африке или как в Индии люди живут, ну, там кто живет, там только правительство живет. И когда у нас, у нас уже так со всех сторон, просто со всех, всех сторон, и камеры мы поставим, и будем ловить ухулянтов. А есть вообще решение суда, что слова ухулянт нету, они все равно его применяют. То есть себя они хулянтами взагалі не уважают. Поэтому, значит, также я... Мне даже мне скинут видео от заседания, я его выложу себе на канале, да, и на Бастионе обязательно. На Бастионе я создала на Бастион канал, в случае чего, если YouTube канал снесут, у меня будет Бастион. Значит, где я сказала про прокур... начебто противнику за предсказательной прокуратуры в Швейцарии, начальству следственного судьи Минаеву, где я говорю, все, кто причастны, причастны к этому делу, давайте, я говорю, собирайтесь и пойдем с вами на войну, только я буду вашим комбатом, лично я. Они, конечно, так посмотрели, реакции никакой. Гепард, не будет дальше ничего не хуже. Я хочу сказать, что... У нас есть люди, вот честно, те, которые выучают законы, которые настроили себя морально, да, дают витсич, дают отбой, отбиваются. Но сегодня смотрела видео, ребят, я охренела, идет чувак, просто чувак идет. Тут вылетает вот так вот буксик, резко перед ним останавливается. Открывается, он выбегает, это дцк давай гнаться за ним. Там дальше уже не было видно, да, видео. Потому что Кто куда там побежал, і второй припрыжку теж побежал. Ну, представьте, ну це жах, это... И весь, интернет этот видит. весь интернет, это видит, весь интернет, те, хто давав присягу э, українському народу, а саме захищати права та свободи. Да? Э, Тих, кто, кто говорит, э, вы мене звертайтеся, э, якщо порушені ваши права. И в то же время, когда ты начинає це что терризм. Которые вторые порушают свою присягу. Понимаете? Я вам хочу сказать... Они вообще ее давали? Я, допустим, хотелось бы посмотреть, да, где они что подписывали, они должны ее подписывать. То, что они ее промовляют, это одно. А то, что они ее подписывают, да, вот присягу, вот хотелось бы видеть. Понимаете? Я напоминаю, что всех, кто давал присягал украинскому народу, давайте объединяться, потому что это коснется каждого. Цены у меня, если вы думаете, да, это мимо у нас придет нет. И прекрасно понимаю, что происходит. Еще раз напоминаю, что сила наша это в объединении, потому что у всех есть семьи, родители, да. Вы представьте, что вот, э, на минуточку вы прекратили исполнять 60-ю статью Конституции, да, вот, и с вами, э, я думаю, начальству вашему не понравится, что вы решили не, не работать, да? Да, сын Творца, я видел, это видео, это же, жесть, где они избивают людей, э, но дело в том, что... Я вам хочу сказать, я говорила и прокурору, и начебто прокурору, да, прокурору, я говорила это с судим, что... А, и начебто следчему, что я жду народного трибунала, что именно я имею в виду под названием народный трибунал, это когда закончится война, Есть у нас уголовный кодекс, шикарный, есть у нас КПК. И все, кто гнобил украинский народ, да, кто порушивал присягу, должны понести уголовную ответственность. Вот, допустим, скажу так. Не знаю, я на вот это все смотрю, я на это все смотрю. Знаете, я постоянно думаю уже, думаю, меня нечем удивить, да, нечем удивить. А когда заходишь и смотришь информацию, просто, просто в шоке, В шоке это мягко сказать. Ну ничего, я вам хочу сказать. Да, система слежки. Но там же шномат. Если вы внимательно смотрели видео, там изначально хотят ловить у именно. Понимаете, вот у меня, мне интересно, да, вот, ребят, когда вот ловят, отвозят, они присягу дают. Вообще, насколько я понимаю, что должны ловить тех, кто давал присягу украинскому народу. Если, допустим. Працівники поліції та ТЦК не знають адреса, де знаходяться ці люди, да, посадові особи, де вони працюють. Я можу з удовольствиям їм дати періч по всій Україні, де працюють, працюють ці посадові особи, які давали присягу українському народу, захищати права та свободу людини. Розумієте, я могу подсказати. Слышали, что сказал Нелли Корчинский? Кто такой Корчинский? Да, Жеки тоже Корчинский. Это который в очках, по-моему. Не знаю, я сегодня пересмотрела сколько информации, а потом давление поднялось, высокое было. Пила от давления таблетки. Поэтому сегодня даже нажала кнопку, голова закружилась, и нажала кнопку тревоги, и мне позвонила охрана, это Анжела Рустемовна, что у вас случилось вообще? Ну, вот это состояние такое, вот это есть статья за доведение, вот они меня вот доводят, доводят, да, доводят, э, соответственно, э, посещу некоторых врачей, дали направление, да, там невролог, травматолог и остальные, и, соответственно, э, буду приобщать это к делу. Идти за границу не выпускать. А, нет, это да, это видео. Только наших дітей, не своих. Я не видела присягу, ви говорите, тацикашники, і перші мають идти воювати. От в поліцейську присягу, вот да, у них парадім там на весілле, я бачила своїми очима і даже метр було фото. А от присягу та ТЦК, циклашники давали или нет, я не видела. Всі прекрасно знають канал Медиакор. И у себя на странице он выложил, что сейчас я вам скажу подробнее. Я думаю, о, это, наверное, их так довели этот канал, да? А... Сейчас одну секунду. Так, сейчас одну секундочку, пожалуйста. Е, от вони виложили ТЦК та СП Вінницькій області офіційно не існує. Отже, це незаконне збройне формування, яке заборонено Конституцією України стаття 17. Також наголошую, що в Україні офіційно зареєстровані тільки 6 чи 7 то обласних ТЦК, тобто на території Вінницької області під носом УСБУ, поліції, ДБР та прокуратури діють банд. Формування, коїть злочин проти людей, викрадання людини, законно позбавлення волі людей, побиття вбивства ТЦК тощо. Оскільки державної реєстрації ТЦК немає, то, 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 то і посвідчення пред'явити не можуть. Закон України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку зобов'язує ТЦК не лише пред'явити посвідчення, а й, а й фіскувати набити камеру. Далі поширюйте. Поширюйте це, скачуйте офіційний документ від державного реєстратора. Пам'ятайте, що такі бандформування можливі саме через злочинну недбалість, без діяльність правоохоронних органів Вінницької області. Отже, отже, так чи інакше усі вони є співучасниками злочинів ТЦК проти свого народу. Пощади на кому не буде. Кожен співучасник злочину незаконних банформування ТЦК отримає свій міжнародний вирок. Це лише. Питання часу. Народ вимагає реальних е, посад для ТЦК, і це е, буде першим нашим завданням, коли ми прийдемо до влади на підставі чесних прозорих виборів президента України та Верховної Ради України. Це офіційний канал, От я читала, значить, ну, новини Мідіакор. Він є в Ютубі і він є в телеграм-каналі. я думаю, о, вот за, за, то, за что мы пострадали, да, громада города Запорожья, э, э, ребята, которые незаконно находятся, э, их похитили, сфабриковали на них дела, как и на меня, и э, упекли в СИЗО. А сейчас вы вообще, ребята, вы готовы? Вы сейчас выпадете в осадок, где это видео. Что его удалили Сейчас что? Нет, слушайте. Это речная фраза на блокпосте. О, мальчик, а что случилось? Я выбираюсь как... У меня А по Викторич. Виктор Александр. проживания Ні, коми... не, Недоречна фраза на блокпості. О, мальчик, а що случилось? А що ж не А Що а... це зазвобиться? Недоречна фраза на блокпості. Паляница. Недоречна фраза на блокпості. Нахуй ці камні поставили, дорогу перекрили. на фраза на блокпосте. Вы в камуфляже, а я вас все равно пачу. Я думаю, комментировать не стоит, да? Не стоит. Не то, что не стоит. А у меня, если честно, у меня волосы зашевелились. Э на голове. У меня вообще, я не думаю только у меня, я думаю, ваша реакция мне тоже понятна. И те, которые открывают рот, неудобны системе, и система решает, что работы с каждым из нас просто решает. Да, Сергей, Сергей. Поэтому я еще раз напоминаю, просыпаемся, объединяемся, сила наша в объединении, э, по-другому никак. Поверьте мне, э, я не хочу сказать, что я железная леди, да, там, допустим, или это, но э, я хочу сказать, что когда возле меня появится сильный мужчина, а он будет сильный мужчина, мужчина, который будет меня любить, я готова стать слава женщиной и готова перестать быть амазонкой. Понимаете? В прямом смысле этого слова. И он будет, я это чувствую, и чувствую, он будет не за горами. Вселенная меня слышит, и меня любит и Бог, меня любит и Аллах, и они мне помогают. Молитесь за наших ребят, чтобы их тоже выпустили. Очень вас прошу. Ходят, ходят, смотрят. Полицейские туда-сюда. Один пошел, потом обратно.